Берем две картонки и склеиваем скотчем между собой. Получается вот таким вот образом, они получаются толстые. Берем еще две картонки, также склеиваем. Потом их нужно склеить между собой. Это получится место, на котором будет стоять сам камин. Вот такая цельная штука получается. Потом можно взять несколько коробок, а можно взять одну большую, вот такую, на которой будем рисовать форму камина. У меня она прямоугольная. И спокойно вырезать ножом место. В результате купить бумагу под кирпич и обклеить. Вот такая штука у меня получилась. Туда можно какие-нибудь свечки, бантики и новогодние гирлянды.